Ну, что ты не заводишь? Приготовили? Блядь. Вот так вот. Там звука нет? Ну я не знаю, есть тут звук, это нету, блин. Если нету, значит на айфоне будем. Так ты сразу зажми на кнопку, что? А мне в Вибере скинешь. Это добро. А вот этот хозяин, лошара. Ну, лошара, просто убил. Чуть-чуть. А вот главный механик. Анатолич Пауэр. Ой, что там такое у нас? Слушай, ему вообще уже, по-моему, очень плохо. Реально очень плохо. А? Выхлопной, думаешь? Сейчас подойду. С одной валится, второй что-то хреново валит. Но... Открой крышку соляной горловины и там сними, что там внутри творится. А что там внутри-то? Рвет, да, не рвет. Кого-кого? Что, открываешь крышку, когда мотор хуёв? Нет. Масло. А, масло? Ну ладно, правильно. Ай. Ну-ка. Ну все, на этом наш репортаж заканчивается, я думаю, да? Так, все грязно, блин.